Друзья, финочка складная в двух вариантах комплектации. Значит, первый вариант у нас идет с ми-картой. Также на бэклоке у нас на канале она уже была представлена с G10 и с карельской березой. Здесь ми-карта. На клинке также стали AUS 10, сатин поперечный. Ну, все по стандарту. Вот. И второй вариант комплектации. Яркий такой вот красно-оранжевый G10. Вообще супер. Просто. Шикардосовские варианты. Что один, что второй. Все вопросы по телефону, WhatsApp, Telegram есть, закрепленному к видео. Звоните, пишите, все расскажу более детально.